Здравствуйте, друзья! С вами я, Игорь Жумадилова. Буду сегодня работать на передней поверхности шеи, а значит тяжи, второй подбородок, и будем прорабатывать зону декольте. Методика на самом деле решает несколько задач. И чтобы ориентироваться и делать упор только на определенную анатомическую зону, мы в любом случае подключаем лимфодренаж, так как у нас здесь рядом с ключицей находится грудной проток. Здесь у нас поверхностные глубокие мышцы есть. И в любом случае комплексный подход нужен. Модель у меня возрастная. Чтобы показать техники, я специально для вас подготовилась. Предварительно очистила лицо. Буду использовать органовое масло, так как на модели у меня кожа нормальная. Органовое масло, я считаю, идеально подходит и для возрастных лиц, и для сухой кожи, и для нормальной кожи. Итак, с чего мы начинаем? Я, конечно, как мастер порекомендовала бы своим моделям, кто приходит именно на массаж лица, хотя бы пройти несколько сеансов по телу, чтобы проработать все триггерные точки. На лице у многих возрастные изменения начинаются с осанки, с тела. Там было бы классно, если маnualist таз посмотрит, положение стоп, поясничную зону. То есть не забываем, что лицо не на веточке растет, с телом нужно обязательно работать. Я уже буду показывать свое. Потихоньку переворачиваю лицо клиента. Смотрите, я руки ставлю под ключицей. Мне нужно услышать, я руками буду чувствовать, отток лимфы активизируется, когда вы пальчики прикладываете на зону под ключицей и медленными движениями, как будто бы вы надавливаете, проникаете и помпажными движениями от центра, от ключицы, потихонечку переходите в сторону. Над подключицей очень множество лимфатических узлов находятся. Поэтому перед тем, как заходить к лицу, убирать брыли, поднимать угол рта, работать на носогубку. Но я сегодня на переднюю поверхность шеи буду работать. Я в любом случае активирую лимфоток. То есть улучшается лимфоток, микроциркуляция. Это и дает нам хороший эффект. То есть расслабляется мышца. И жизнедеятельность ткани улучшается. Дренаж пошел. Лимфу активируем только через дренажные техники, поэтому прям уделите внимание на зону ключицы. Хорошо видно. Смотрите, дренаж у меня продолжается. Буквально где-то минут 5. 3-4, максимум 5-6 я буду работать на активацию лимфы. Перед тем, как переходить на массажные техники, на другие, которые расслабляют мышцы, не забываем. И хочу сказать, лимфодренаж — это у нас считается база. Не запустив лимфосистему, на самом деле не совсем эффективно и не совсем правильно будет переходить прямо на зону лица. Только с мимической мускулатурой мы отдельно не работаем. Да. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Вы знаете, лимфа у нас от лица, от центра к периферии так двигается. Вдоль носа, по бокам, возле грудино-ключично-цистовидной мышцы спускается к зоне ключицы. 2/3 лимфы приходится с левой стороны, 1/3 с правой стороны. Поэтому здесь грудной проток я тоже подключаю к работе, поэтому такие дренажные техники прям просится, хочется и нужно сделать, независимо от типа старения. Следующая техника. Я
потихонечку возьму ткань. Смотрите, здесь у меня, многие думают, тяжи, кольца Венеры, значит, нужно работать локально на только переднюю поверхность шеи. Нет, друзья. Я уже ранее сказала, есть подкожные мышцы шеи, то есть поверхностные мышцы есть глубокие мышцы, которые нам позволяют кивать головой из стороны в сторону. И эти мышцы глубокие, например, лестничные мышцы, крепятся к первому, ко второму ребру и участвуют в акте дыхания. Если у нас нарушена осанка, ваш клиент неправильно дышит, да, кислородное голодание, у многих зажата диафрагмальная мышца, то на самом деле эти мышцы, то, что нам формирует овал лица, если они зажаты в гипертонусе, то просто одной техникой невозможно корректировать и убрать проблему. Поэтому я начинаю с зоны декольте. Вот сегодня я хочу вот краткие приемы, небольшие приемы, которые работают все-таки. Это от грудной фасции, начиная потихоньку разминаем, разогреваем. Да, и я перехожу из стороны в сторону и буду двигаться снизу вверх. Угу. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Вместе с фейс-массажистом работает основательно, комплексно и мануальные терапевты, и массажисты по телу. Когда вы с клиентами работаете, обязательно, даже если некомпетентно решать такие проблемы, пожалуйста, проговорите, порекомендуйте. Все-таки не восстановив ось постуры, то есть ось тела, просто локально мы не работаем, комплексно подходим. Это и образ жизни, это и самочувствие клиента, психоэмоциональное состояние. Это все влияет на внешний вид. Мне кажется, чтобы было хорошо видно, я потихоньку поверну голову, да? И вот такие захват ткани делаем. И я от центра тяну вот такими приемами вверх. Угу. Это мне помогает усилить микроциркуляцию. Угу. После этих движений на самом деле от кожи и мышцы становится упругая. И хочу сказать, техника немного болезненная. Может показаться клиенту в первое время. Угу. Раз, два, три, четыре, пять. Такие техники на самом деле, если клиенту покажете, можно делать самой дома перед зеркалом. Угу. После этого обязательно вот так вот дренируем над подключицей и сливаем. Угу. Перехожу на вторую сторону. То же самое. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два. От центра. Угу. Три, четыре. Повторяем несколько раз. И эти же приемы я немножко под другим углом, прорабатываю зону задней, боковой поверхности шеи. Раз, два. Такие разминающие круговые движения. Сильно не давим, ребята. Давить тут сильно не нужно, потому что здесь проходят еремные вены, артериальный приток, венозный отток, сосуды, нервы, все проходит здесь, поэтому глубоко, сильно не давим руками и пальцами не заходим. Угу. На поперечный отросток шеи не давим. Угу. Вниз. Угу. И расслабляем заднюю поверхность шеи. Это вот такие круговые движения. Можно сделать фалангами пальцев. Расслабить трапецию. Раз, два, три, четыре.
4. Плавно переходим на ушную раковину. Круговые спиралевидные движения. На самом деле кольца Венеры очень сильно углубляются, когда есть застой жидкости в организме, когда есть сутулость и положение шеи и головы она вперед уходит. Все эти, на самом деле, проблемы создают нам складки на шее. Складки, на самом деле, у всех есть и у молодых, но просто эти заломы вокруг себя притягивают воду и, знаете, как смотрится как тяжи. Ну, в народе так и называют тяжи. Все, плавно перехожу на вторую зону. На поперечный отросток не давим. Круговые движения. Прорабатываю боковую поверхность шеи. На ключицу сильно мы не заходим и не давим. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Эти движения, эти приемы можно выполнять в косметологических кабинетах. Но перед вашей процедурой я рекомендую клиента записать на массаж тела. И следующий прием — это под нижнечелюстное пространство, там, где у нас скапливается жидкость, под челюстью проходят лимфатические узлы, поэтому застойная жидкость потихоньку вокруг себя собирает фиброз. Отечность переходит на стадию фиброза, и излишний кожный лоскут. Мы на самом деле замечаем там мышцы неупругая, и хочется сделать массажными техниками. Ну, на самом деле улучшить можно, да. Следующий прием то же самое. Смотрите, мне просто на камеру удобно вот так показать. Делаю захват ткани от центра к периферии веду. То есть на край нижней челюсти. То же самое на эту сторону. Или можно вот раз, два, три, четыре, пять. Много масла здесь не нужно, потому что у вас захват ткани. Скользить будут кончики пальцев, и вам неудобно будет работать. Раз, два, три, четыре. И от центра я опять перехожу, соединяю с ключицей и сливаю жидкость. 3, 4. Раз, два, три, четыре. От края нижней челюсти ниже по ключице, по кивательной мышце и вниз к ключице. И слив. После этих приемов с двух сторон завершающая техника — это у нас называется тракция. Потихоньку будем растягивать подкожную мышцу шеи. Ставим на овал, чуть-чуть лицо можно повернуть в сторону. Я буду работать с левой стороны. Поворачиваем голову. Смотрите, подкожная шея опять от грудной фасции начинается, стелет и на краю нижней челюсти крепится, да? Поэтому я руками, вот на левой стороне, правой рукой захват делаю на подбородке, на челюсти. Вторую руку ставлю на грудную фасцию ниже ключицы и потихоньку тяну. Очень медленно, очень медленно. Здесь мышцы соединительной ткани потихонечку растягиваются. Где-то 10-15 секунд удерживаем. Фасция любит растяжение с паузой. И переходим на другую сторону. Очень плавно. Голову не дергаем.
То же самое повторяем с другой стороны. В конце я немного работаю на зоне трапеции. Разминаю. Вот у меня движение. Я захватываю и тяну с двух сторон. Можно поочередно. И это движение довожу до зоны роста волос, до затылка. Прочесываем несколько раз. Вот можно на камеру еще раз показать. Вот такие движения у меня. Плавные, но немного вы углубляетесь в ткань. И словно удлиняете, расслабляем, удлиняете заднюю поверхность шеи. И переходим на ушную раковину. Давайте покажу по отдельности. Круговые движения. Здесь у нас проходят лимфатические каналы, лимфостанции. Поэтому ушную раковину обязательно прорабатываем. В конце таким движением завершаю. То есть делаю слив к ключице и вниз. На вторую сторону перехожу. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, два, три, четыре, пять. Перед проработкой лицевой мимической мускулатуры очень важно действительно уделить внимание на ушную раковину и сделать такой дренаж. И вот так вот завершаем. Я хочу добавить, для съемки настроили камеры, поэтому эргономика мастера немного страдает. Кто-то из вас уже, наверное, заметил, неудобно сижу. Но это все для съемки, все для вас, чтобы правильно продемонстрировать, показать. Эргономика мастера очень важна, как вы сидите, как вы ставите руки. Это важно для вашего здоровья. После проработки зоны шеи уже можно переходить на лицевые мышцы. Можно и с депрессорами конкретно поработать, но это уже в других сериях. Также у меня для профессионалов есть курс, который записан в формате онлайн. Ниже оставлю ссылку. Там я вас знакомлю с разными интересными методиками. Омоложение и баланс, блефаропластические, моделирующие массажные техники есть. Все это конкретно работает на коррекцию возрастных изменений. В комментариях ниже или в описании оставим ссылку на мой сайт, на Telegram. Можете заходить, оставить заявку и задавать свои конкретные вопросы. До скорой встречи! Хочу сделать для вас еще одну полезную процедуру, где я покажу уже на лице. До скорых встреч! Всем пока!